Хочу показать вам мою первую переделку винтажного украшения, которое я показывала в одной из распаковок. Как вы видите, качество металлической фурнитуры в украшении идеальное. Кстати, я так и не узнала марку производителя. Может, кто знает, помогите, пожалуйста. А вот помпоны имеют очень ужасный вид, потеряли цвет. Я подобрала бусины, заменила их. Смотрите, какое украшение получилось. Мне нравится, а вам? Shining through like a diamond in the